Близится 9 мая, один из главных праздников современной России. В последние годы власти стали использовать этот день как повод в очередной раз поделить людей на чужих и своих. Чужаки, вроде стран Балтии, Польши, государств Центральной и Западной Европы, отмечают победу над нацизмом 8 мая, а свои празднуют 9. В этой системе координат, которая и так сама по себе странновата, до недавнего времени было совершенно непонятно место Украины. Ведь до 22 года включительно в Украине официально отмечали и 8 мая, как ООНовский день памяти и примирения, и 9 мая, как День Победы. Из-за этого российские государственные СМИ никак не могли выдать согласованный месседж по этому поводу. Например, 9 мая 2021 года Первый канал сообщал следующее. На Украине, которая 3 с лишним года была оккупирована нацистами и потеряла в войну почти 1/5 часть населения, День Победы подвинули на 8 мая, чтобы как в Европе. Память неудобную Киев стирает на уровне власти и закона, но... При этом прямо в тот же день информационное агентство ТАСС сообщило правду. 9 мая президент Владимир Зеленский и руководство Верховной Рады вместе с почетным караулом возложили цветы к вечному огню в центре Киева. Была минута молчания, как и в России. В Украине тогда, несмотря на ковидные ограничения, прошло 667 праздничных мероприятий. Из-за пандемии популярным способом отметить важную дату стали автопробеги. Один из таких автопробегов прошел в Донецкой области по маршруту Солидар-Бахмут-Часов-Яр. Украинские граждане останавливались в каждом из этих городов для возложения цветов. Причем останавливались по несколько раз. Потому что даже в совсем крохотном Солидаре было много памятников и мемориалов. Да, в провинциальных украинских городах вроде Солидара, Бахмута и Часова Яра вечный огонь был не очень-то вечным. Но это потому, что, как и в российской провинции, не везде хватало денег на его поддержание. Однако состояние самих монументов и мемориалов в Украине было не просто хорошим, оно было идеальным. И обратите внимание, что даже на современных памятниках надписи были на русском языке. Теперь же в Украине уже никто не совершит на 9 мая автопробег Солидар-Бахмут-Часов-Яр. И проблема не в том, что Владимир Зеленский на второй год войны с Россией переименовал Украинский День Победы в День Европы. Смена названия мало на что влияет, и люди сами решают, как отмечать. Проблема в том, что 2 из этих 3 донбасских городов стерты с лица земли, превращены в безлюдную пустыню из строительного мусора. По словам не украинской пропаганды, а российского корреспондента ВГТРК Сладкова, в Солидаре из 10,5 тысяч остался буквально 1 местный житель. В Солидаре вот 1 человек остался. 1. Хотя, когда брал его Вагнер, я помню, я там встречал, в момент штурма, я встречал там, гражданских лиц. Их Вагнера, а потом наши военные там, оттягивали, убирали. В соседнем Бахмуте накануне войны жили около 70 тысяч человек, а к сегодняшнему дню там не осталось уже никого. Александр, с освобождения Артемовска прошло уже почти 9 месяцев. Там что-то похожее начинается на какую-то мирную жизнь? Или сейчас это активная зона боевых действий, и мирных граждан там практически нет? Потому что аспект боев мы регулярно рассказываем, а вот по поводу жителей не так часто, к сожалению, потому что боевые действия идут. Мирных жителей там нет вообще. Город Часов-Яр еще стоит. Он много где разрушен снарядами, ракетами и бомбами, но там пока есть что восстанавливать. Уехавшим из Часова Яра пока что есть куда вернуться после войны. До войны в городе жили 12 тысяч человек, сегодня около 700. Сейчас их снабжают хлебом украинские волонтеры. Те, кто остался, в основном одинокие пенсионеры. По разным причинам они отказываются эвакуироваться вглубь Украины. Кто-то из-за здоровья, кто-то из-за фатализма, а некоторые действительно ждут прихода российской армии. Которая, по неофициальной информации, планирует взять город к 9 мая. Поскольку речь о населенном пункте на территории Донецкой области, в терминологии Минобороны это называется «освободить город». Давайте сегодня обсудим, что означают подобные планы для города и его жителей. В 2021 году в провинциальном Часовом Яре гремели настоящие политические баталии. В должность главы города вступил Дмитрий Верзилов. Молодой политик, который с 2012 года сменил несколько партий и даже создал собственное движение «Союз спасения Донбасса». Выборы в Часовом Яре он выиграл от открыто пророссийской партии «Оппозиционная платформа за жизнь».
Той самой, чьи лидеры регулярно наведывались в Москву, а один из них и вовсе кум Владимира Путина, Виктор Медведчук. Но довольно быстро Верзилов с ОПЗЖ разругался. Также стал писать о том, что какие-то недоброжелатели устроили за ним слежку и организовали целую кампанию по дискредитации в СМИ. Про таких политиков, как Дмитрий Верзилов, обычно говорят какой-то мутный. Его путь в политике куда только не заворачивал, а окончился в марте 22 года на границе с Россией, где то ли по собственному желанию, то ли по принуждению он покаялся за свое участие в Евромайдане, было в его биографии и такое, и осудил преступный киевский режим. До войны многим жителям Часова Яра избранный ими мэр действительно нравился, несмотря даже на странную политическую биографию. Он постоянно отчитывался перед горожанами о своей работе на личной странице в Фейсбуке, отвечал на комментарии, причем все общение шло на русском языке. 13 августа 2021 года Дмитрий Верзилов после 8 месяцев во главе Часова Яра опубликовал свой последний мэрский отчет. Тогда же он объявил ОПЗЖ партией обманщиков, сдал партбилет и подал в отставку. Верзилов стал работать в донбасском городке Украинск, где продолжил регулярно писать посты и записывать видео. Все исключительно на русском языке. После ухода Верзилова новый глава города оптимизировал, в кавычках, детский сад, школу номер 29. Сменщика жители не взлюбили, даже устроили пикет прямо у него в кабинете. На фотографии немного растерянный мэр сидит в черных очках. В Часовом Яре кипела жизнь. Власть менялась, горожане с ней напрямую взаимодействовали. Про притеснение русскоязычных вообще как-то неловко говорить, ведь вся публичная политика велась там на русском языке. Разве что заявление об отставке бывший мэр написал по-украински. Пока в администрации города шла чехарда с руководством, футбольная команда из Часова Яра одерживала победу за победой на местных соревнованиях. Феноменальных для столь крошечного городка успехов достигла местная школа искусств. В мае 21-го юные пианисты одержали победу на музыкальном конкурсе в Израиле. Одновременно учащийся школы победил в международном песенном конкурсе «Суперстар Фест». Днем ранее воспитанники выиграли областной конкурс песни. 12 мая сразу несколько учеников, 2 пианиста, гитарист и вокалистка, стали фаворитами всеукраинского фестиваля «Украина едина». 10 мая молодые пианисты и скрипачи из Часова Яра победили в международном конкурсе. На одной из фотографий той самой школы искусств можно увидеть забавную деталь. Самодельная стенгазета на русском языке. «А ты занимался дома?» Это все тот же 21 год. До сих пор под нашими роликами проскальзывают комментарии в духе: «Максим, да ты чего такое говоришь? Как это до войны в Украине не запрещали русский язык? Неужели ты не читал украинский закон о языке?» Хотя закон этот, конечно, никакой русский язык не запрещал, и до войны украинцы прекрасно продолжали на нем разговаривать. 3 года назад Владимир Путин заявил, что другой закон, принятый в Украине, закон о коренных народах, повторяет практики нацистской Германии. Затем именно этот закон постоянно приводили в пример на российском телевидении, как неопровержимое доказательство, что в Украине, дескать, нацистский режим. Теперь об очередном приступе русофобии на Украине. Закон о коренных народах. Русские в их число не попали. А это миллионы людей, которые говорят по-русски, думают по-русски и пока еще не скрывают, что считают себя русскими. В списке коренных нет и поляков, и белорусов, и молдаван. О политике Киева, которая все больше напоминает обыкновенный фашизм. Валентина Соловьева. Правда в том, что в список коренных народов Украины не попали сами украинцы. Закон был посвящен правам 3 конкретных народов, не имеющих своего государства – крымских татар, крымчаков и караимов. И если не упоминание в законе русских – это русофобия, то по той же логике в Украине, значит, царит и украинофобия тоже. Украинцы же в документе тоже не упомянуты. Хотел бы поделиться одним наблюдением про одного конкретного человека. Вот один из последних предвоенных постов на официальной странице Часова Яра в Фейсбуке. 13 февраля 2022 года. До полномасштабного вторжения остается 11 дней. Жительница жалуется на русском языке, что не может получить результаты теста на ковид. Мы замазали тут ее фамилию, но если зайти на ее страницу сейчас, можно увидеть разительную перемену. Теперь женщина перешла на украинский. И дело тут совершенно не в законах каких-то. Музыкальный педагог, которая с огромной гордостью писала об успехах своих подопечных, сейчас работает в другом украинском городе, подальше от линии фронта. На своей странице она по-прежнему пишет о воспитанниках, которые занимают призовые места на конкурсах.
Но все посты до единого теперь на украинском. Возможно, кто-то скажет, вот теперь-то русский язык в Украине действительно запрещен. Но это не так. Волонтеры, которые прямо сейчас оказывают помощь последним жителям Часова Яра, в основном говорят по-русски. 12 марта, мы снова в нашем любимом часике. Локация вокзал. Здесь люди, животные. Привезли хлебушек, привезли медикаменты, одежду, гуманитарные наборы. Не будем людей бросать до последнего. Так почему же жители совершенно русскоязычного донбасского города, которые все годы независимости Украины говорили по-русски, вдруг стали переходить на другой язык? Может быть, причина в том, что гордость Часова Яра, школа искусств, была уничтожена российским ударом? Может быть, потому, что Дворец культуры, сохранение которого ставил себе в заслугу мэр Верзилов, тоже уничтожен российской армией? Вероятно, одной из причин, почему многие местные жители перестали говорить с нами на одном языке, еще в 2022 году показал телеканал Евроньюз. Сотрудники МЧС продолжают поиски выживших под завалами многоквартирного жилого дома в городе Часов Яр на востоке Украины. В него в ночь на воскресенье попала российская ракета. Как сообщается, за более чем сутки спасательных работ живым из-под руин удалось вызволить одного человека. Еще около 30 числятся пропавшими без вести. Всего в результате обстрела погибли по меньшей мере 15 человек. Разбирать завалы спасателям помогают местные жители, еще не оправившиеся от шока. В этом квартале города с 12-тысячным населением живут в основном семьи рабочих близлежащих заводов. А ребенок, Мой сын, ему 32 года, пошел посмотреть, куда пришелся удар. Он выскочил в проход, произошел второй удар, и их обоих с отцом выбило в коридор вместе с дверями. На нашем канале вышла целая серия о русскоязычных городах на востоке Украины. Про то, как они жили накануне войны. И про то, что с ними стало. Оказалось, что такие видео способны переубеждать даже преданных зрителей центральных телеканалов и сторонников так называемой спецоперации. Было очень много комментариев об этом. Мы тут решили даже составить отдельный плейлист с такими роликами. Он будет в описании. Часов Яр, будем честны, не самый благополучный из тех украинских городов, о которых мы уже рассказывали на канале. Рабочих мест не хватало, сдачи в магазинах и аптеках тоже, и даже на это местные жители жаловались властям. Но это нормальная внутренняя жизнь города, которая и на русском языке еще и проистекала. Это что, означало, что нужно его бомбить, что ли, или танками захватывать? 9 мая 2021 года автопробег, о котором мы говорили в начале, завершился в Часовом Яре у памятника 5 героям Советского Союза. Сейчас от Солидара и Бахмута остались только названия на карте. А российская армия стремится овладеть Часовым Яром. Я думаю, что каждый человек, который действительно хочет добра этническим русским и русскоязычным украинцам на Донбассе, такой человек должен надеяться, что армия России не войдет в Часов Яр ни 9 мая 2024 года, ни когда-либо еще. Если в городской черте начнутся уличные бои, населенный пункт будет полностью разрушен. Да, российские солдаты установят над развалинами победное знамя. Военкоры расскажут об освобождении города. Но встречать так называемых освободителей в Часовом Яре будет почти некому. Их встретят лишь считанные чудом выжившие пожилые люди, которым было некуда ехать. Город станет мертвым, вероятно, навсегда. Не надо освобождать Часов Яр от людей, городской застройки и права на будущее. До завтра. Я хочу обратиться к родственникам людей, которые стали в Часовяре. На данный момент Часовяр не очень так небеспечно. Там постоянно обстреливают. Там постоянно что-то рушится. Есть люди, которые маломобильные. Значит, я просто вас прошу, дорогие товарищи, поговорите со своими родственниками. Как-нибудь уговорите, чтобы они покинули это небеспечное место. Есть много хабов в Харьковской области, в Харькове самом. Значит, там, где их приютят, обогреют, накормят. И они на время, вот это вот страшное время обстрелов, будут находиться вне зоны обстрелов и сохранять свои жизни. Пускай, я хочу, чтобы они прожили еще дольше, на 5, на 10, на 15 лет, то кому как отпущено Богом. Вот мы сегодня ехали, да, на нас сегодня упал беспилотник. Но слава Богу, что он вскользь прошел.
и мы остались живы. Потому что я вас очень прошу, дорогие мои товарищи, поговорите со своими родственниками, с людьми, даже если есть хорошие соседи. Вспомните, как вы раньше дружили, как вы ходили друг другу в гости. Сделайте так, чтобы ваши соседи тоже остались живы. Пожалуйста, вникните в мои слова. Я вас очень прошу.